Чтоб тебя опознать. Стоять за камеру смотрит. Опа. Ну поехали уже. Че? А окна не открываются, я так понял, да? Наверное, нет. Жалко. А вот окно что, не открывают? Ну да. Ладно, я за это держаться не буду лучше. Так вот встану. У меня уже... Ты снимаешь на видео, да? Не, Я что-то начал снимать рано. Все мы еще стоим. Интересно, вдруг она поедет сейчас. Неожиданно, да? Я думаю, да. А, она очень не полная. Двери не закроют. Что там у тебя пишет? Готовы сказать. Поехали. Пошел. Поехали. готовы. Так Сапсан в Питере тоже. Пошел. Валера, ты снимаешь, да? Какая красота. Набирает скорость. Высота какая? Жанна, как ты себя чувствуешь? Уши закладывай, да? Пошел вниз, пошел. Свободное падение. Уши так закладывают вообще. Ялта. Пешком нереально добраться, да? Привет. Надо залетать. Докладывать страшно, да? Перепад давления. Мне кажется, это быстро, кажется, пролетело. Там большая. Вообще не видно.
тень видно. Кабинки. Как интересно. Смотри, тень видно. Видишь? Там форточка открывается. Форточка открывается, слышишь? Да не, он уже мысли. Пустились. Это пересадочная станция. Да? Пересадочная, или как она там называется у них? Валер. Помнишь, они говорили, пересадочная, так это без опорная шла, Да. а это будет с опорами. Так еще будем ехать. Сказали 20 лет сторож, что там сторож 20 лет. А в море, интересно, можно покупаться? Конечно. Ты хочешь море купаться? Да, место. Сходим в поселке там, да, вниз? А Там как память, ты памятник. покупаешься, я оставила купальный костюм. Там, конечно. Да, Полотенце там. Да. Купайся так. Что, не в сумке? Нет, я выложу. Всё. Ну, было холодно. Билет нет мой. Оба, да? Хорошо. Вон еще одна кабинка стоит.